Привет, ребята! Я очень рада снова видеть вас на нашем уроке жестового языка. И сегодня мы с вами поговорим о море. Какое оно море? Огромное, глубокое. Море синее-синее в ясную погоду, когда на небе сияет солнце. Но море бывает очень темным, когда все небо закрывают тучи. Море прекрасное в тихую погоду, но когда начинается буря, море становится страшно. Хорошо, что в море работают маяки, которые указывают направление кораблям, чтобы те не разбились о прибрежные скалы. Как хорошо, что в нашей жизни тоже есть такой маяк, который направляет нас в небо. А теперь давайте повторим те жесты, которые мы узнали на сегодняшнем уроке. Море. Огромное или большое? Глубокое. Синее. Солнце. Тьма. Буря. Страх. Страшно. Маяк. И корабль. Выучите все эти жесты и до встречи на следующем уроке. Пока!